снова с вами я, и это вторая часть подножка ножку потому то, что мы не вложились ну, в одну часть. Поэтому давайте приступать. Я вам рассказала о этих тенях от Mary Kay. Достаточно хорошие тени. Мы ими используем много, но вот те вторые мы пользуем побольше. Такие вот тени достаточно хорошие. Мы их пользуем кисточкой. У нас кисточка она лежит в ванной постоянно. Вот, такого цвета персикового тут вроде бы а на самом деле он персиковый цвет у них очень классные упаковки, моряковские, мне это нравится далее это вот такая, от которой мы больше пользуемся, не знаю почему но она, это вот минеральная, а то обычная тени и здесь, короче, когда видишь, можно, ну когда используешь, можно видеть такой вот логотипчик про логотипчик, не знаю, только цвет тоже а коричневый, но ну, его не сильно видно что коричневый, более первого образа их по 17 грамм вот, дальше что я достаю это пробник крема от Hermione я не знаю сколько, какой он здесь миллилитров, не знаю какой он, просто это пробник я ничего не пользуюсь это вот такая тоже это пудра э, минеральная такая но она очень очень светлая очень светлая очень очень даже светлая Подождите. такая пудра минеральная вот когда наносишь как бы вот она вот наносится и не забивает поры один раз можно даже руками провести и она не забивает поры на самом деле у нас кисточки же есть да эти кисточки всякие надо. Далее я буду доставать, что попало, я не буду доставать по очередности. Крем тональный, или матовый, скрывает мелкие дефекты кожи. Это с Q&A, короче, мы его купили только для Хэллоуина, смотрите, какая у меня кожа, смотрите на этот. Знаете, типа можно, если куда-то ехать, типа делать американца, американца-африканца. Африканца, нужно взять и мазать. Так, надо его много, смотрите, сравнить теперь кожи, да, изменяют, что ну, очень, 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 очень сильно темный, самый темный, наверное, который есть. Далее тушь, это тушь давняя, может, год назад мы покупали, поэтому уже все исчерпано. здесь на два хода. Step one, это воск. Воск. Все же плохая щеточка стала, мы уже не пользуемся, просто вам показываем. И step 2, то есть шаркаш, второе это уже тушь. В свете уже все очень плохое стало, поэтому ну, уже не хочу уж Вот от фирмы Broussere, как и вот эти вот духи. А, Далее мне попадается. О, это наш любимый блеск для губ, который именно здесь. У нас вот только один а вот тут фирмы Явлин. Мне очень нравится. По своему цвету, по текстуре. Очень красиво смотрится в тюбике. Это бриллиант в номере 79 голографик называется, называется далее там но ну, это такие тени counter lies of eyes короче контур мой глаз короче ну тени считай, такие тени персикового цвета такие вот тени но это жидкие тени вот они такие вот персикового цвета это же Интересного. Очень красиво смотрится. Катя вот именно любит пользоваться. Вот. Сейчас я на секунду вам Катя пусть пока расскажет. Привет. Продолжит Катя. Нет, нет, давай ты. Нет. Нет, нет. Нет, нет, нет. нет. Давай так. Это бальзам для куб с запахом шоколада. Так, вот А вот следующий идет активный крем для век. прикольный белый. Типа, чтобы не после... После того, как умываешься после, после Макияж. макияжа, он увлажняет глаза, веки. Следующее. Это подводка для глаз. Вот э, здесь идет в первой идет карандашик. Такой вот карандашик. Такой вот брез. Так. И вот сама подводка для глаз. Черненькая. Следующее это помада. Это наша старая помада. По-моему, это была наша вторая. На мама дала такая вот. Больше на Хэллоуин подходит. Цвета какого-то коричневого, светло-коричневого. Персика вот даже, наверное, толпа. Так, это обычная кисточка. Кисточка да, вот. Кисточка для пудры. Для пудри. Ой. Ну она больше не открывается. Да потом отмоешь. О! Это самая дорогая тушь, которая у нас была. Идет фокусировать. Так. Итак, такая щеточка. Это даже лучше, чем наша вот та. Чем вот эта. Mm -hmm. вот, красивая. Она нам больше всего нравится. Да, Даша? Да. Здесь идет у нас, не знаю, что это. А, это карандашик. Сложно выкручивается. Сложно выкручивается. Вот ему мало Сейчас. уже осталось. Мало. Т мало. Т мало очень надо его там видно. Угу. Немножко он даже и красит. Немножко. Немножко не видно. Так. <с> возок, так. Дальше он не надо. Такие вот синие, если сделать так, получается серо-синеватые. Ну все, всем пока. С вами была Катя и Даша. До новых встреч, пока.